когда тебе кажется, что судьба раздавила тебя окончательно. Ты сидишь среди обломков рухнувшей скалы в пустыне и начинаешь вспоминать, что привело тебя сюда. Однажды судьба стала испытывать тебя на прочность. Ты оказалась крепка. И тогда она использовала запрещенный прием. Все превратилось в затяжной прыжок в бездну без парашюта. И вот, рассекая ледяной воздух, ты летишь вниз. Ты летишь вниз и бьешься об острые камни. Становится горячо, как в кипящей смоле. Кажется, что ты умерла. Но тебя пробуждает дождь. Капли дождя освежают твое голое тело на холодной земле. Ты стала прочнее стали. Но из тебя вытрясли душу. Выпотрошенная напрочь, ты бежишь на восток. Ты становишься вечным странником. И ты достигаешь цели. Там, в первозданной пустыне, тебя встречает волшебный младенец. Ребенок, который вмещает в себя всю запредельность Вселенной.